Мы вновь на битве за 4 миллиона. В этом раунде нас встречается Ковальский против мульта. Или мульта. По результатам жеребьевки первым начинает Ковальский. Первый раунд. Поехали. Касательно тебя, маленький пиздюк, мой указательный палец превращается в средний. На этом батле все дозволено, как у сосинов мое кредо. Я буду стереотипным, и скажу, что над больными смеяться грешно. Ведь если ливай цыган, то ты его ручной зверь, медведь. По-моему, ты... мамок это низко. Слышь, киска, я драл твою киску в киску, когда был на вписке. Со мной настолько был охуенен секс, она текла так сильно, что я начал думать, что он Рекс. Пусть ты не гей, ведь ты в семье нормальный рос, но ты бы не отказался, если бы Ксимирон тебя поцеловал в засос. Мы респектуем Мирону, Фитц но нужно быть честным, что ты бы еще и отсосал у него отсосал, ну ешь с ним, ну ебану. Кстати, вы же вроде с Вайтом, друзья. А что бы ты ответил Саня, если знал, что ты спиздил в боевого коня, устроил с этим благородным зверем, с аргументировав тем, что это в табор цыган крещение? Ну теперь. Давай потише. Хотел бы я на этот случай детородный орган класть, но после узнал, что коня было достаточно просто украсть. Ты пришел батлиться, мои панчи палец, бьют твои панчи палицу. Наказываю тебя, как хозяина, наказываю шкодливого пса, моя залупа у тебя во рту, это реклама чупа-чупса. Саня, а хуй ты такой ебан на туре? Э, мы с пацанами химаря кузнули. А <laughs> ты в что это вредно для твоего детского мозга? Хотя с твоим раком здоровья говорить поздно. И пусть ты стышься, мужики, хуй твой лежит, и твой горло видел пожестче, же смысл вижу, ты не батловый МС, ты инфатилен, как Холден над пропастью воржи. Раунд. Первый раунд, мульт. Ты настолько нелеп, что даже банда хардкора на твоем фоне фитует с группой хлеб. И слить 20-летнего шакала для меня нетрудно. Кстати, Коваль, передай своей подруге, что сегодня твой черед корчите себя девственную суку. Э, честно, будь я поздоровее, я выловил тебя в подворотне, обоссал бы ебальник и повесил табличку «Пацан под спайсом в коме» ты потихоньку становишься мамкой БЗМ, ведь в тебя вонзали хуи размером с бревна и поленья. И до конца уже недолго, и пусть я проебу, но ты узнаешь жестокую правду о том, кто набил твоей подруге хуем белую тату на лбу. Твой стереоурок настолько широк, что когда ты хаваешь, ты еду тут же смывает кончой. Блять, вот сука, нахуй, не получилось нахуй распечатать эту, блядь, его фотки нахуй, там что он, блядь, сидит нахуй в ебаном нахуй ладе. Блять, с пистолетом, фраер ебаный. Этот пацан реально крут и опасен. Ведь только за рулем он лады, сука, прекрасен. Одел клоунские шорты и спиздил батины часы. Смотрите, все мамка разрешила сыну сбрить усы. Ну да ладно, я не хочу тебя пускать. Но сука, кто просил твою мамку пингвина Мадагаскара рожать. Послушал твой трек, о, Господи, блядь, настолько говно, что моя мамка попросила выключить звук и ложиться мне спать. Я не понимаю, как ты сюда приперся. Ведь уже поздно. Возвращайся домой, пока 3-2 не, блядь, 2-3-2 не приперся к вам в гости. Ты настолько жалок, что незачем писать на тебя дис. До своей мамки доебись, инцест это твой главный приз. Раунд. Второй раунд, Ковальский. Муль, ты в курсе, что Гоф умер? но он жив в твоем сердце. Мой текст борьба, грэплинг, И после батлов тебе умрет рэпер. Моими устами говорит Господь, он хочет твоей смерти. В аду для таких, как ты, дураков. В аду есть отдельный верх. Костя напаса дым изо рта, Саня корчит злобную мину. Саня дракон, тот же петух, только греби на всю спину. Бля, есть попить. Что? Да не, не пиво я не хочу. Ты, ты, видишь меня не первый раз. Я вижу твоих друзей. Весь пятый А класс. Ты охуел, блядь. Не мешай. Ну, давай. Пусть вай ты черный, но тусой с ним ты не станешь нигером, твои рифмы не будут бить как стингер, и ты бесполезен, как рефреш на тинкере. Я дерзкий, как капитан Флинт, ты мертвый, как моби дик кит, метка как истут клин. Ты же станешь раком за плавного фит. Да, конечно. Так и Так. Я побил эту рыбу. Да. Я побил. Я Я Я тоже. Я его не учу. Так учи, блядь. Я его не пробовал. Бля. Так, чувак, любишь рыбку с пивом, да? Похочешь смачного леща? Я здесь, чтобы наказать дрыща, Выдавить энцефалитного клеща, На теле гомескваре по прыща. Бля. Давайте похлопаем. Мой текст такой, как в американском футболе, тачдаун. Ты же критик не трогай микрофон руками, то бишь он тачдаун. Когда ты родился, кушеры нахуй кричали, за плечами твои хоми тебя на спину кончали, тебя также вашим панчами, как будто в тюрьме, в тюрьме двух пидорасов венчали. Ты будешь кончать страстно, вспоминая эту встречу. Я не филолог, сука, я не слежу за речью, инженеры мне и башат на заводе. А ты сами пишите, кстати, дальше, ведь пидоры всегда были в моде. Ты не прав, узкий, ты не брат, русский. Ты пафосен, как этот сумерек, Твой вампирский сброд честно Мой панч и кол в твое сердце, Дин Винчестер. Что касается Ковальского, то после меня твоя телка легко может вымочить себе тряпку и вымыть пол ведро. Раунд. Второй раунд. Мульт. Меня не цепляет то, что ты базаришь тут. Завтра в сугробе найдут твой протухший труп. Ни у кого не будет денег, чтобы похоронить тебя, друг. Ведь твои подруги не заплатили на туристе за ее защиканский труд. <плес> да, я школьник. И как говорил Тёма, мы лохи. Ну а кто тогда ты, если твои заготовки на уровне песен драна как лана и килобоса твоего сука сводного брата? Блять. На версусе Дуня говорил, что не знает лучше панча, чем я убил своего брата за пакет нацвая. Блять, стоп. Так. Э, я убил бы тебя, и при этом мне не нужно на свая. Я съездил на центральный, вот тебе пакет, можешь вешаться, в паре. Бля, дай мне на я готов после батла въебать тебе ногой помиж бровей. После этого ты станешь ходячей рекламой Риба Куэ. Ты не крек, чтобы размахивать руками тут. Хотя, мало ли, тогда отвечу тебе строкой из мэна... Ой, ой, из трека Монадмэн, тут. Пусть у меня не выйдет, но ребята смогут явно. Тебе лес или озеро, болото или яма. А, и выглядит все как-то странно, вроде мамка Норма родила дегенерата. Похоже, где-то спиздил. Да, конечно. Ты победитель гей-парада, и это так. Съебывай с батла, пока не отпинали ногами тебя, мудак. Пиздуй в подземку, собирай на концерт крипа-крипа. Ведь он твой кумир, пусть его рэп -вата и пресная глина. А тебя воняет куском хозяйственного мыла. Блять. Не сы после концерта подсобираешь на шампунь или нормальное мыло и помоешь, наконец, свой остаток вагины. Пацан, ты походу касса ошибся. Ты когда стоял в Евроопте, тебя охранник отпиздил. Спрашивал, что же ты спиздил? Ты ответил, ничего, только игрушечный пистик. <смех> <смех> так. Тебя единожды хотели ограбить, но подставили ствол по привычке не к виску, а сразу же в рот. И вот мы слышим выстрел, и коваль падает на пол. А после он со слезами на глазах бросился бежать в спальню, где мама и папа. Блядь, это ну было. А. Думал, пожалеют, но хуй там был. Его послали в угол и сказали, чтобы больше не ныл. Э, но ну это снова был сон, но практически вещи. Ты пришел на батл, теперь твой сон станет явью. После батла со мной у тебя будут с глаголами траблы. Сам станешь туповатым, хотя куда уже тупее, ведь ты бог дегенератов. Тебе везде не рады, пидор ты лупатый. Таких, как ты, я буду пиздить тут лопатой. Ведь я мелкий ненормальный. Ты старая шляпа, от тебя воняет перегаром. Слетай светлого батла и забудь дорогу обратно. А если вернешься, то я применю подарок от твоей мамы, то есть вибратор. У тебя переизбыток хуё во рту. У твоей подруги конча на лбу. Жизнь, боль, запомни, это ман. Ты съебываешь с бара на медицинской карете раунд. Сейчас... Баттл окончен, и мы интересуемся вашим мнением. Мульт. <плодисмент> Ковальский. <плодисмент> Еще разок, мульт.